Объясняю, почему 2JZ это легенда. Японский трехлитровый рядный шестицилиндровый мотор ставился на Toyota Supra и Toyota Arista. Его сила заключается в чугунном блоке, он держит давление и форсировку, также закаленный коленвал и надежная поршневая. Спокойно держит 1000 сил, большой ресурс по пробегу. 2JZ был в формуле дрифт, D1GP, Time Attack и ралли-кросс. Из минусов жрет топливо как бешеный, очень древний, не экологичный, дорогой в покупке и свапе, на холостых оборотах сильно вибрирует. Но что все-таки круче, 2JZ GTE или RB26D?